Так, э, слышь, Наташа, вы обратились на ВПО. Я знаю, что вы Луганчанка, мы луганчане, Максим Ткаченко Луганчанин. Знаю, что проблема сейчас со взрослыми памперсами, да, а вам э, очень необходимо, правильно? Да, да. Там да, у нас мама очень тяжелая, она угу. там нет машинки ну, бедра. Ну, все, и салфетки а, же там были, и памперсы. Я, я вам... Спасибо, салфетки, да, очень. А очень вы очень в Лисичанске да, после Луганска прожили 8 лет. Но я в Северодонецке, да. вы да. Мы еще в четырнадцатом, конце 2014 -го года уехали и вот он -вот, так до этого жили в Лисичанске, да. Слышишь, ну ты... Лет. Но они не, Администрация не помогает? Ты обращалась Такая... к ним? Лисичанская? Да, что они тебе говорят? Ну, сначала они же там, пока не вносили мы справки вот эти о переселении, там же написано, что мы из Луганска. А. -а, -а о том, что-то там заортачились немножечко. Вот. Ну, сейчас тишина будет. Банды. Не, ну что они говорят? Вы с Луганска, да? Не да, да, <laughs> с Луганска. А там написано, что у них только переселенцы, только Витичанска. Только с Витичанской пропиской. У а нас же прописка в справке стоит, что мы из Луганска. Слышь, а ты знаешь, вот эта Табуховская команда, вот этот Шебикаш, який там э, возглавлял, Шебика, на 35 миллионов... Ну, купил за 35 это какой-то там э, табер за парканами, я его называю, село Войневка, цей еще 50 э, вли, влили туда миллионов, и обходится на обслуговывание от этого табора, лагеря этого, э, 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 это, как она, под Карапевницким, как село, Кировоградская область. Э, это что, он обходится, вот, представь, 400 тысяч, там живет 50 человек, уже 80 миллионов туда залили. А Луганчанам не могут памперсы купить, мамки-то, ты представляешь? Шипикацы. Ну, да. И вся вот эта шобла, там она, и замы, и помы, там сейчас не поймешь. Уже дело уголовное. Я, мы уже продукты, мы, мы уже тут питаемся, мы уже тоже такие там не да, этих продуктов. Вот это самое сложное для нас это памперсы. Она ж не передвигается. У нее вот это все. Все, обращайся, я Максиму Ткаченко передал вот это то, что я тебе нашел, еще сейчас где-то найдем. А нет, значит, купим. Наташа, ты поняла? А я хочу, чтобы... А я, а я хочу, чтобы слышала администрация областная цвет там, Лысогор, Катя Безинская, знаешь, такая в Ленинском районе была, Екатерина Миколаевна. Показала в декларации. Да, так пока... Ты знаешь, сколько она показала за э, листопад от отрымала? 200 22 тысячи зарплата 60 тысяч за переселенческие, я просто из-за чего я ее дуже поважал и поважаю ну такое когда памперсы купить не могут наши луганчане вот это такие зарплаты Денис Денищенко луганчанин уже куда-то уехал в другую область 180 тысяч зарплата ну что это такое ну подурили я их всех повычеркивал со своих списков а мне можете звонить сюда и всем говорите ВПО Украины, и мы будем то помогать, да помогать, да помогать один утром. Все. Ой, спасибо большое, спасибо все, большое. Максу Ткаченко тоже привет передаю. Ну а куда? Без Луганских они никуда тут не идут. Будем взбадривать их все мы из из Луганска, так вы не наши, говорит. Ну, на как какие, ну, ну, как такое можно? Я их называю, это конченая влада, они не за что отримают зарплату, и им сегодня просто-напросто не место. Их всех разогнать, всю эту шоблу надо разогнать. Я маю на вазе Луганскую, всю областную, військовую, там, слышь, понаплодили, чморимская какая-то, а администратор, мы таких сел не знаем, но зато по 18 человек отримают зарплату. Ну, все, давайте, дорогая моя. Наталочка, обнимаю, целую тебя. Ангела охоронца тебе. Ангела охоронца. Все, спасибо, дякую, дорогинька моя. Вот. Вы видите, это я для Лысогора. Чи это, как его то, с трубой какой-то стоит, там прислали с Житомира. Ну это ну смех. Где вы таких долбодубов набираете? Це до апарата президента. Ви не смішіте і їх розганіте, або давайте допомагайте реально цим нужденим, бідолажним пенсіонерам, одиноким, багатодітним. Ну сколько можна вже знущатися над Луганщиною, над моєю рідною Луганщиною?